Слава Украине! Да. Да. Меня зовут Олег Ширяев, я командир подразделения Схитный корпус. Это часть Азовского военного движения. Я глава Азовского движения в Харькове и в области. Какой основной посыл сегодняшней нашей встречи? Мы приехали для того, чтобы первое рассказать вам о азовском движении из первых уст от людей, которые ну, непосредственно стоят в истоках этого движения. И второе, показать ознакомительное видео о том, что такое Азовское движение в Украине в целом, из чего оно состоит, какие цели преследуют и какие планы на будущее мы имеем. Прежде всего, Азовское движение оно родилось в Харьковской области. В самом городе Харькове оно начиналось от нашего командира Андрея Белецкого, до революции гидности мы назывались общественная организация «Патриот Украины». Она была представлена во всех областных центрах Украины. Но в период, так сказать, политических репрессий были сфабрикованы ряд уголовных дел против организации, против лидера. Лидер оказался в тюрьме, после революции выпустили. И когда началась вооруженная агрессия на Донбассе, то мы поехали отстаивать Мариуполь. В целом АЗОВ. Азовское военное движение сейчас состоит из полка АЗОВ, батальона Полтава и подразделения Схибный корпус в Харькове. По кругу это около 4000 человек, военных и так далее. Но так как существует внебластная, знаете так, путь военной прокуратуры, я не знаю, там, кто им ставил задачи и так далее в то, что превратить и аннулировать полностью в конце года патриотическое движение, добровольческое, и перевести это все в свойственный Невец, так как это несет, возможно, какие-то угрозы государственности и так далее. Это наши люди с советским менталитетом, те, которые над нами управляют на сегодняшний момент, они это видят, видят какую-то в этом угрозу. Но на самом деле угрозы никакой нет. наоборот, как бы наша Добровольческое движение Азовское, оно осталось до сих пор единым сильным монолитным движением. Несмотря на то, что там распались другие добровольческие соединения, либо остались, осталась их мизерная доля, Азов существует и укрепляется. Это первая часть, это военное движение. Оно состоит, конечно, из мест дислокации, из техники, из тренировок, из поездок в потом. Самая яркая вещь, это контрнаступление Ширукинская, это было в зимой 2015 года. Это не было согласовано ни с каким генштабом и так далее. Это было решено командиром полка АЗОВ Андреем Белецким на тот момент. Остальные как бы, моменты в наступлении у нас в АТО наиболее успешны, чем Широкинская операция не было. После этого, после Широкинской операции, произошло следующее. Полгода разбирательств, тяж с военной прокуратурой, судов каких-то непонятных, задержаний и так далее. Мы имеем в 2015 году, в августе, все добровольческие соединения отвели с передней линии обороны на вторую, на вторую, третью линию. Вот и все. Дабы у добровольцев, у патриотов пропал стимул, стимул участвовать в войне и так далее. То есть это все было сделано искусственно, и это, в принципе, целая тема для разговора. Следующий момент Азовского движения – это цивильный корпус Азов. Это та организация, которую на сегодняшний момент представляю я. Что это такое? Что такое цивильный корпус АЗОВ? Это та организация, которая работает в тылу. В связи с бюрократией там, и остальными моментами не, не все люди могли идти служить там, в Збройней Силы или в национальном гвардию или в добровольческие подразделения МВД на тот момент. Нужно было делать мощный тыл. Он состоял из военно-патриотического воспитания. Мы на, на, сегодняшний момент этим занимаемся. И занимались, и такие уроки проводили и в Дергачах и так далее. Это спорт, работа по социальным язвам. У нас на сегодняшний момент в Харькове в области работает 4 бесплатных спортзала. Они сделаны цивильным корпусом АЗОВ. Это три зала единоборств. Два в Харькове на Металлисте и на Алексеевке. Один в Люботине. И один зал тренажерный на Асалтах. У нас в движении полно ребят, которые являются мастерами спорта, кандидатами, призерами и победителями областных турниров по единоборствам всеукраинских и чемпионы мира и так далее. Вот недавно наш парень из Харькова, из нашего Средка, стал обладателем пояса чемпиона Европы по ММА. Ну это так, это в общем. Дальше как бы, мы ведем постоянную агитацию. Наша, наша агитация это как пробаик. Потому что на наших встречи приходит не так, не так мало людей, мы, мы в основном встречаемся с тем, кому это интересно действительно. То есть, и доводим те или иные моменты, объясняем. И э, мы э, основной посыл, который мы хотим сделать, это то, что на сегодняшний момент мы создаем политическую партию. Наша партия будет называться Патриот Украины. Такое общее всеукраинское название. Э, какие Проблемы там у вас здесь в и так далее, ну, мы неодно, неоднократно участвовали, помогали, у нас есть осредок, где в ребята занимаются. Здесь у нас около 15 бойцов, которые постоянно активно участвуют в жизни города и не только города, но и в области. Сейчас в движении Цивильный корпус СЗО примерно 10 тысяч человек, это мы показали на марше «Вымоги нации, не капитуляции». 20 мая мы выводили людей для того, чтобы сказать, что никаких выборов на Донбассе не может быть. Потому что это шаг назад. Потому что мы считаем, и твердая наша убежденность в том, что наши союзники являются не Восток, который вообще как бы ну, в лице России разделил нашу территорию, создал аннексию Крыму, Крыма, создал конфликт на Донбассе. И не Запад которые через МВФ диктует, как нам жить, дают транш и так далее. Че, к чему мы с вами все подходим? Мы подходим просто к какому-то новому экономическому коллапсу и новым социальным, э, социальным потрясениям, например, осенью и так далее. То есть пенсионный фонд пустой, экономикой страны никто не занимается. И что мы видим? Мы видим то, что страной просто дербанят олигархи, так как и дербанили до этого. Мы боролись на Майдане не за то, чтобы власти пришли по порядке, понимаете? Нам чехарда вот эта, когда один олигарх сменяет другого олигарха, нам она не интересна. Поэтому наше движение молодое, мы учимся, мы сейчас создаем политическую партию, создаем реально работающие штабы, реально работающую организацию. И прежде всего делаем упор на качество, а не на количество. Но количество, если в целом посмотреть, на всеукраинском уровне у нас их количество вот и все. А какие есть вопросы, я могу поотвечать на те или иные вопросы. Если вопросов нет, я хотел дать возможность выступить главе района. Доброго дня всем присутствия. Дуже приятно привет АЗОВ. еще раз у нас в Галичийском районе. Наша спецпраца сжимает историю. Наведу такий дуже цікавий для молоді приклад, коли рік тому у нас, ви знаєте, демографія в районі така, що десь 30% людей мають коріння і зв'язки з Росією. Тобто нам тут дуже не просто прикордонному районі, і тут і наші хлопці, наша опора, яка з перших днів, коли Росія намагалася окупувати Україну, вже працювали, робили. Опір всім цим сепаратистами. Всі. Тобто дергачі були, є і будуть Україною. Дергача це осереда для волонтерів. Всі волонтери знають і вважають, що дергачі це та наша українська земля, де ми збираємось, допомагаємо, підставляємо свої плече. У нас потужний загін територіальної оборони. Ми ще маємо дуже багато випадків, коли ми разом. І це головне. Ми формуємо сьогодні громадське суспільство. І Азов поруч, і правий сектор. Для нас всі, хто патріотично налаштовані люди, всі наші однодумці. Ми повинні бути разом. Бо коли ми разом, ми щось можемо збудувати в нашій державі, ми щось можемо захистити. Перш за все свою національну гідність. Бо для цього була революція гідна. Долучайтесь, агітуйте молодь. За державу, за Україну, за нашу рідну мову, за наші національні традиції. За все це треба воювати, бо воно саме не зробиться. Бажаємо змін, у нас написано в дергачах. Почни з себе, спілкуйся рідною і так далі. І так далі. вам дуже вдячні, бо а, ваші друзі з Азову приїжджали і кожного разу, 1 вересня, ми починаємо навчання з того, що зовсім. Ждут по школах и рассказывают, как воювали э, ну, парни, которые, может, трохи старше, чем те, кто сейчас сегодня в 10 12 классе. Мы готовы э, принимать участие в спортивных соревнованиях и все иначе. Дуже благодарны вам, помните про это, что дорогие – это Украина. Всем спасибо, будем заканчивать. Прошу всех встать. Слава Украине! Слава! Все, дякую. Бажаю вам